Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за сегодняшний день, что Ты даровал нам его по Твоей милости и воле. Слава Тебе за это. Мы благодарим Тебя, что этот мир Ты создал для нас. Мы благодарим Тебя за это чистое мирное небо, за этот чистый воздух, за это солнце. Мы благодарим Тебя, Боже, за все, Боже. Мы благодарим Тебя за мир и покой в сердце, который даешь Ты. Откуда брать этот покой? Откуда брать этот мир в сердце? Откуда брать это спокойствие? От Тебя. И Ты его даешь. Сегодня мы будем читать Слово Твое Святое, Библию. Мы будем читать послание к Ефесянам. Послание к Ефесянам. 5 глава, с 1 стиха. Мы будем читать о том, что Господь говорит нам, как нам жить в любви. А жить в любви надо так, как и Христос возлюбил нас. Иисус Христос будет говорить нам через Слово Свое: не участвуйте в делах тьмы, поступайте осторожно. Читаем, написано с 1 стиха. Итак, подражайте Богу, как чада возлюбленные, и живите в любви, как и Христос возлюбил нас и предал себя за нас в приношение и жертву Богу, благоухание приятное. А блуд и всякая нечистота и любостяжание не должны даже именоваться у вас, как прилично святым. Также сквернословие и пустословие и смехотворство неприличны вам, а напротив благодарение. Ибо знайте, что никакой блудник или нечистый, или любостяжатель, который есть идолослужитель, не имеет наследия в Царстве Христа и Бога. Никто да не обольщает вас пустыми словами, ибо за это приходит гнев Божий на сынов противления. Итак, не будьте сообщниками их. Вы были некогда тьма, а теперь свет. Господи, поступайте как чада света. Потому что плод Духа состоит во всякой благости, праведности и истине. Испытывайте, что благоугодно Богу, и не участвуйте в бесплодных делах тьмы, но обличайте. Ибо о том, что они делают, тайно, стыдно и говорить. Все же обнаруживаемое делается явным от света, ибо все делающееся явным свет есть. Посему сказано: встань, спящий, и воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос. Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы. Не будьте нерассудительны, но познавайте, что есть воля Божия, и не упивайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь духом, назидая самих себя псалмами и славословиями и песнопениями духовными, поя и воспевая в сердцах ваших Господу, благодаря всегда за все Бога и Отца во имя Господа нашего Иисуса Христа, повинуясь друг другу в страхе Божием. Какие прекрасные слова! Какие прекрасные наставления Господь говорит нам через Слово Свое, пример жизни в Нем. И мы хотим быть с Ним. Мы хотим иметь мир и спокойствие, тишину в сердце. И мы хотим славить Его, благодарить за то, что Он сделал для нас. И мы хотим быть верными Ему всегда. Господи, благослови нас в этом вопросе, помоги нам быть верными Тебе. И пусть Тебе будет за все слава и благодарение Отцу и Сыну и Святому Духу во веки веков. Аминь.